пришли к машине, сейчас будем грибочки перебирать. А тут еще такой красавчик стоит. Ой, вот какой. Наверное, даже не один. Ну-ка. Точно. Такие красавчики. Ну, это... Такая вот сегодняшняя у нас грибалка получилась. Хоть поверьте, хоть проверьте. Но это все за 4 часа. Вот такие грибы. Белый один в один. Ой, красота. Аромат. Всем добра.